хоть раз сдавал в Польше анализ кала? <laughs> нет, ну, честно вот. говоря, анализ кала не сдавал, да. но я тебе расскажу. Я сдавал во Вроцлаве, короче. Нет, не во Вроцлаве, в Лодзе, в Лодзе, в Лодзе. В Лодзе есть институт, короче, который берет анализ волос на экспертизу ДНК. А что типа волосся показывает? Ну, Короче, типа, можно, э, там вообще все можно узнать практически. То есть какие у тебя в организме витаминов не хватает, каких есть избыток. Вот, например, мне получается врач сделал объяснение, почему я набираю вес. Потому что у меня в организме избыток натрия. За допомогою волосся? Да, Минцы, они да? даже все определяют, да, там они определяют, э, какая у тебя степень там ожирения, либо ты там худой, дистрофик, неважно. И мне, короче, дали экспертизу там мне на, у меня не хватало там определенных витаминов. Плюс они сказали, что у меня какой-то там вредный витамин, я сейчас не помню, какой, типа, э, задерживается в организме, который токсичный. И сказали, что я мало пью воды. Прикинь. Ну, воды это ну, всем треба пить богатого. Но анализ Кала это не сдавал. Не, анализ Кала не сдавал. Я боюсь, что кто-то скажет, укуси, да. твою, укуси свою какашку до крови. Друзі, за посиленням під відео до Олександра Рулена стосовно заміни водійського посвідчення, легалізації, також громадянства в Польщі. Але за своїм здоров'ям треба слідкувати. Я навіть насправді не знав того, що по волосся можна прочитати взагалі всю вашу історію вашого організму.